Всем привет! Вот и настал момент, когда я записываю это видео. На самом деле этот плейлист я хотел записать уже очень долгое время, но то не было времени, то я начинал что-то делать, то забивал, начинал заново, забивал, потом еще какие-то проблемы были, потом отпуск. Короче, много-много чего прошло, и, собственно говоря, вот я приступил к записи данного курса. В этом курсе мы напишем простенький бэкэнд. Использовать в качестве языка программирования мы будем Kotlin и будем еще юзать такую прекрасную штуку, как Keytor. Важный дисклеймер. Я не являюсь бэкэнд-разработчиком и понятия не имею, как он пишется. Я этот курс писал только чисто руководствуясь интернетом и здравым смыслом. Сам я являюсь Android-разработчиком, поэтому я на 1000% уверен, что будут какие-то недочеты. Какие-то моменты можно будет подправить, какие-то моменты лучше было бы исправить, но это все потом. Если у вас будут какие-либо замечания, то, конечно, добро пожаловать в комментарии. Их я постоянно читаю и в большинстве случаев на них отвечаю. Но читаю я все, абсолютно все комментарии, поверьте. И еще один момент. На кого рассчитан этот курс? Этот курс рассчитан на тех людей, которые уже умеют писать код, которые знакомы с языком программирования Kotlin, которые являются либо интернами, либо начинающими разработчиками, то бишь джунами, и которые занимаются не бэкэнд-разработкой. Это очень важный момент, потому что если вы хотите изучать бэкэнд-разработку, то, я думаю, вам лучше найти более специализированные каналы на эту тему, потому что я являюсь Android-разработчиком, и я пишу под Android. И сейчас я буду писать бэкэнд именно так, как вижу его я, с точки зрения именно Android-разработчика. Ну, давайте пойдем дальше. Структура данного проекта будет довольно простая, и она сейчас у вас находится прямо перед глазами. То бишь у нас будет Authentication, дата-слой, доменный слой, конечно, куда же без него, плагины, роуты и utils package. User route у нас будет довольно простой. По сути, у нас будет только регистрация, авторизация и получение данных о пользователе. Тут стоит заметить то, что получение данных о пользователе будет из авторизированной зоны. То есть человек, у которого нет токена, не сможет получить информацию о текущем пользователе. Ну и наш Object Route будет тоже довольно простой. По сути, у нас будет метод получения всех карточек, создания карточки, апдейта карточки и удаления карточки. То есть стандартный CRUD, который используется повсеместно. Ну и технический стек вы видите у себя на экране. То есть в качестве языка программирования мы, естественно, будем использовать Kotlin. Также мы будем использовать Keytor, Postgres, Exposit и Hikari. Но об этом немного позже. Важный момент. Если вы хотите, чтобы курсы по разработке выходили чаще, то мне нужна ваша поддержка. Поэтому я прошу вас всех подписаться на мой телеграм-канал, QR-код, который вы видите у себя на экране, подписаться на этот YouTube-канал, подписаться на мой основной YouTube-канал, где я в основном рассказываю про мои путешествия, про мою личную жизнь и тому подобное. Ссылка на который, естественно, будет также в описании к ролику. Ну и, конечно же, не забывайте про лайки и комментарии, которые мотивируют меня снимать новые ролики. По сути, это именно то, что мотивирует меня записывать данные ролики бесплатно, а не загружать их на какие-то платформы типа Udemy, Boosty и тому подобного, где за определенную сумму вы можете получить к ним доступ. Я всегда был сторонником того, что знания должны быть бесплатными. И вот я сейчас пытаюсь, скажем так, преподнести свои знания, донести до вас их абсолютно бесплатно. Но за это прошу всего лишь небольшую услугу в виде подписки на мои соцсети и мои YouTube-каналы. Ну и давайте приступать. Поехали! Ну и первое, с чего мы начнем, это создадим новый проект. Выбираем, естественно, Keytor. Назовем его как-нибудь типа Cards Server. Я, скорее всего, не буду ничего не ускорять, не замедлять, может даже вырезать ничего не буду. То бишь, как я вот сейчас пишу, так и оставлю все это дело. Потому что монтировать мне это не особо, честно говоря, хочется, но, может, какие-то моменты, конечно, все-таки буду подправлять. Так, Keytor версию мы выберем 2.3.3. Сервер у нас будет Netty дефолтный. Ну, собственно говоря, все оставим по дефолту. И жмем Next. Ну и, собственно говоря, нужно добавить плагины. Наверное, давайте начнем с того, что мы добавим Authentication GVT. Сессия, не надо. Роутинг есть уже. Так, тут тоже ничего не нужно. Call-логинг добавим для нашего логирования. Kotlin X Serialization обязательно. Автоматически, видите, добавился Content Negation. Ну и, наверное... Exposit.
Да и, собственно говоря, все. И нажимаем Create Project. Создался он у меня на другом экране, сейчас я перенесу. Ну и теперь давайте дождемся, пока Gradle закончится своими черными делами и попробуем запустить проект, чтобы убедиться в том, что все нормально, что все хорошо собирается и все работает. Ждем. Ну вот, собственно говоря, Gradle закончил делать свои черные дела. И первое, что мы давайте сделаем, это попробуем запустить наш проект. Нажимаем на Play. И ждем, пока соберется все. Видим, у нас уже тут код какой-то написан. Даже есть какие-то стандартные методы. Но это мы все дело вырежем. Так, мы видим, что у нас сервер запустился, и давайте попробуем перейти по вот этой ссылке. Кстати, не забывайте подписываться на мой основной YouTube канал. Видим надпись Hello World, значит, что все нормально запустилось, все собралось, все работает. И теперь давайте добавим наш код на GitHub. Это то, с чего стоит начинать любой проект. То бишь, давайте перейдем на GitHub. Полный код этого курса я выложу уже в открытый доступ довольно скоро, так что если у вас есть желание и вы не особо терпеливый человек, и не хотите ждать, пока ролики все выйдут, вы просто можете ознакомиться с кодом, который будет уже в открытом доступе. Пока что я его еще не загрузил, но обещаю, в ближайшие дни он будет загружен после выхода первого ролика. Заходим в репозиторий и создаем новый. Так, а я не авторизовался, поэтому давайте-ка я быстренько авторизуюсь. Если еще вспомню пароль. Да, вспомнил, все отлично. Так, ну давайте создадим новый репозиторий. Понятное дело, что этот проект мы пишем не просто так. На основе этого бэкэнда мы будем потом писать Kotlin мультиплатформ приложения, которые будут сразу и под Android, и под iOS. Поэтому, если вы хотите потом еще следующий курс пройти, то советую вам крайне написать и это приложение тоже, потому что без него вам будет довольно тяжко. Ну, давайте назовем его также, наверное, Kitor Cards Server. Нет, давайте Simple Server назовем. Описание пока что и все такое добавлять я не буду, я просто нажимаю кнопку Create Repository. И теперь просто копируем наши строчки, которые нам GitHub уже сгенерировал. Git init. Пум-пум-пум. Так, теперь нам нужно добавить не только readme, а все в наш гид. Добавим первый коммит. Я просто копирую чисто для того, чтобы это все было намного быстрее. Чтобы не придумывать там типа initial commit и все это вот такое. Типа, что мы создали проект. Я думаю, с этим вы и так сами разберетесь. Если вы смотрите этот курс, то, скорее всего, гитом вы пользоваться умеете. Ну, а если не умеете, то крайне рекомендую вам сначала ознакомиться именно с тем, как работать с гитом. Потому что это очень важная вещь, которая нужна любому разработчику. Так. Вот эта фигня мне не особо нравится. Она запрашивает логин и пароль, но на самом деле, если его ввести, то он выдаст ошибку. Поэтому я нажимаю просто Command-Q на маке. Command-K, соврал, да. Ну мы все уже закоммитили, поэтому Command-Shift-Key. Либо вы можете нажать Git и тут Push. Вот. И, собственно говоря, все это дело запушить.
Так, все дело запушилось это. И давайте обновим. Да, мы видим, что все это дело улетело на Git, и теперь, кстати, можно уже начинать приступать к разработке. Так, я еще на всякий случай включил программу, которая будет показывать, какие горячие клавиши я нажимаю, чтобы вам было намного проще. И, собственно говоря, вот мы запушили все это дело на Git, и давайте создадим первую ветку. Создаем ветку, назовем ее listen 1. И тут мы уже начнем писать код. Давайте вернемся к нашему application файлу. Как я уже сказал, здесь у нас есть очень много готового кода, который мы не будем использовать, поэтому давайте начнем с того, что просто уберем все лишнее. Да, естественно, мы будем конфигурировать нашу базу данных, но конфигурировать мы ее будем немного по-другому. Наверное, начнем мы как раз именно из этого. Создадим Object, Database Factory. И тут мы будем все это дело конфигурировать. Первое, что нам стоит, с чего стоит начать, это создать функцию, которая у нас будет extension функции, типа такой, которая уже была до этого, которую я только что удалил. И в этой extension функции мы будем инициализировать нашу базу данных. Application. И назовем ее что-то типа Initialization Database. Но понятное дело, что для того, чтобы проинициализировать нашу базу данных, нам нужно как-то с ней соединиться и все такое. Поэтому предварительно, перед тем, как начать, давайте добавим необходимые зависимости. Перейдем в наш build Gradle. И я просто тупо скопирую зависимости, которые у меня уже подготовлены для этого ролика, чтобы сэкономить ваше и свое время. Их вы также сможете скопировать с моего GitHub без проблем, и все у вас будет прекрасно работать. Тут все так и оставим. Ktor 233. Пум-пум-пум. Теперь дальше зависимости. И теперь, что нам нужно сделать, это перейти в файл Gradle Properties. Kotlin версия у нас будет Ktor версия 2.3.3, так и оставим. Kotlin версия 1.9.0. Login Back версия у нас будет 1.2.11. Ну, собственно говоря, вы сами это все прекрасно видите. Здесь мы немножко небольшой отступ сделаем. Нам нужна будет PostgreSQL версия еще. Exposit есть. Hikari нам еще нужно будет. И Common Code Version. Это, собственно говоря, все дело мы добавили. И давайте синхронизируем теперь наш Gradle. Все у нас дело это синхронизировалось. И давайте вернемся к нашей инициализации базы данных. Естественно, вот это все мы дело убираем. Ну, давайте это пока, наверное, все закоммитим. Здесь у нас будет database. Так же я ее назвал, да? Судя по всему, не так. Да. Перейдем в эту функцию и, собственно говоря, начнем саму инициализацию. Обращаемся к нашей database. Connect вызываем метод. И сюда, собственно говоря, нам нужно будет прокинуть data source. Давайте, наверное, начнем с того, что нам нужно будет создать пару переменных. Application config factory. Вот. Это наш app-config будет. Database URL.
sim get env db postgres. Потом мы добавим еще также приватную нашу переменную под названием dbuser. И еще одну переменную dbpassword. Так, ну, собственно говоря, теперь мы можем вернуться к получению нашего data source. Давайте, наверное, создадим отдельную функцию. Она у нас также будет приватной. И назовем ее get hikari data source. Так. И возвращать она у нас будет hikari data source. Так, что нам нужно сделать? Нам здесь нужно сконфигурировать наш data source и, собственно говоря, вернуть его. Наверное, давайте напишем пару таких простых вещей, выведем их в консоль, чисто для того, чтобы видеть, когда мы будем соединяться с базой данных, какой URL используем, какой username и какой пароль. Это чисто для того, чтобы просто посмотреть в логах, все ли нормально подхватилось. db URL. Здесь дальше у нас будет dbuser. И db-паспорт я, пожалуй, не буду светить. Так, ну и давайте начнем конфигурировать все это дело. Создадим наш конфиг. И теперь в конфиг нам нужно обязательно прописать наш драйвер. Это у нас драйвер class name. Это у нас org.postgresql.driver. Потом в наш конфиг нам нужно в обязательном порядке добавить JDBC URL, извиняюсь. JDBC URL. Это у нас database URL. Дальше все стандартно. Username. Config. Password. Кстати, заметил, что ошибся. Password. Потом у нас max pool size еще укажем. Autocommit. То, что я все пишу, вы можете без проблем почитать в официальной документации. Это подробным языком там расписано, и поэтому я не особо хочу на самом деле на это тратить лишнее время. И теперь возвращаем наш Hikari Data Source и впихаем сюда наш конфиг. Собственно говоря, теперь берем эту функцию и добавляем ее сюда. Так, ну чисто теоретически соединение с базой данных мы наладили. Но есть одна проблема. А с какой конкретно базой данных-то соединяться мы будем? И, собственно говоря, я подобрал такой неплохой вариант бесплатной базы данных, которую вы можете без проблем сами создать, ссылочка на которую будет внизу в описании к ролику. И сейчас я покажу вам, как это сделать. Я, наверное, зарегистрирую нового пользователя, чтобы сделать все максимально близко к тому, как это будет выглядеть у вас. И давайте приступим. Так.
Скроем это все дело. Ну и давайте зайдем на сайт Elephant.sql. У нас, наверное, сейчас откроется моя старая консоль, которой я уже пользовался много раз. А нет, все хорошо. Давайте, наверное, авторизуемся через Google аккаунт. Но я надеюсь, да, предложит мне выбрать, и я выберу свою вторую почту. Это нам не надо. Sign up. Team name я назову просто МВ Лихачев. С этим всем мы согласимся. Контакт где-то. А, нет, это нам не надо. А вообще, на самом... давайте создадим. Пусть будет, как говорится. Так, теперь нам нужно создать инстанс нашей базы данных. Жмем Create. Name. Пусть будет так как угодно, на самом деле назвать можно. Но назовем ее просто Simple DB. Ну, тарифный план, естественно, у нас будет бесплатный, потому что... Я думаю, маловероятно, что кто захочет из вас платить за базу данных, которая нужна чисто для того, чтобы создать свой пэт-проект. Понятное дело, в дальнейшем, если вы планируете его развивать, там и все такое, конечно, было бы неплохо сменить тарифный план. Но сейчас я думаю, что это лишнее. Выбираем регион. Выбирать регион я вам советую ближе к тому месту, где вы сейчас находитесь. Единственное ближайшее место ко мне это, наверное, будет... Наверное, это все-таки будет... Ирландия, блин, далековато, конечно. Ну, пусть будет Ирландия, ладно, пофиг вообще. Create instant. Instance, точнее, извиняюсь. Ну и, собственно говоря, мы создали наш инстанс. Переходим в него. И мы видим ссылку на нашу базу данных, пароль и юзернейм. Также у нас есть APK, если он необходим, и все такое. Давайте скопируем нашу ссылку. Давайте сейчас нажмем Edit Configuration. И вот наши переменные. Я вставлю сюда уже из предыдущего проекта готовую строку, которую я, кстати, прикреплю тоже ниже, где-то в описании к ролику. Вот так вот это будет примерно выглядеть. Database password. Мы просто копируем этот пароль, который у нас тут есть, и вставляем сюда. Ничего себе пароль. Ну да ладно. Дальше мы копируем нашу URL. Юзернейм наш, вот он. JVT Secret, хэш Secret Key нам пока что не нужны. Так их пустыми оставим. И нажимаем ОК. Apply. ОК. Так, мы сделали функцию инициализации. И давайте, наверное, попробуем запустить наш проект. Останавливаем его. И запускаем заново. Видим, что у нас есть какая-то ошибка. Ну да, в принципе, ничего удивительного. Я указал неправильно URL, потому что я скопировал именно с того сайта, который у нас был. Нам нужно было это сделать вот в таком формате. Еще раз копируем наше имя пользователя и вставим его вот сюда. Теперь давайте попробуем перезапустить все это дело. И видим, что ошибки уже на данный момент у нас нет. То есть мы, скорее всего, соединились с базой данных. Вот, password authentication failed для такого-то юзера.
Давайте посмотрим, что не так. В общем, спустя определенное количество времени я понял, что я неправильно тупо копировал ссылку, а если быть точнее, вот именно вот эту часть. Так что будьте аккуратней. Ну ладно, ничего страшного. Мы на этом учимся. Тем более я давным-давно не создавал новые аккаунты на этом сервисе, поэтому, скажем так, немного просительно. Но, знаете, если у вас будут подобные проблемы, вы можете либо внимательнее посмотреть то, что у вас написано, либо обратиться ко мне в комментарии, и я вам подскажу, как решить ту или иную проблему. Ну да ладно, давайте продолжим. Сейчас мы запустим наше приложение и убедимся в том, что все нормально коннектится, все нормально работает. Надеюсь, все нормально работает. Да, мы видим, что никаких ошибок у нас не вылетело, значит, с базой данных все-таки мы соединились. И следующим этапом нам нужно будет создать наши таблицы. Давайте пока разорвем соединение, потому что оно нам не нужно сейчас на данный момент. Пишем transaction. Здесь мы обращаемся к схеме utils. Create. Создавать мы будем две таблицы. Это таблица для юзеров и таблица для наших карточек. И предлагаю начать именно создание таблицы для наших юзеров. А для этого давайте создадим новый пакетч. Это же у нас будет все написано по clean архитектуре, следовательно, у нас будет дата слой, доменный слой и так далее. В дата слое мы создаем еще один пакетч, который нам потребуется. Это пакетч под названием model. Ну и это не все. В пакетже model нам нужно создать еще один пакетч и назвать его table. Tables. И вот здесь мы уже будем создавать наши таблицы. Как я уже сказал, начнем мы именно с таблицы нашего пользователя, и поэтому создадим новый Kotlin класс и назовем его user table. Добавляем, естественно, в git, только это у нас будет не класс, а объект. И давайте распишем, что нам нужно. Естественно, у каждого пользователя должен быть ID-шник. Column типа integer. Здесь пишем название. И обязательно укажем то, что он должен быть у нас автоинкрементом. Следующее поле, которое нам потребуется у пользователя, это e-mail. Также column типа string, так как наши e-mail обычно типа string. Varchar, да даже не обычно, а всегда. E-mail. Ну и длина, допустим, пусть будет, ну ладно, 100. Я думаю, больше уж точно навряд ли будет. Это я так уже с заделом на будущее, потому что вдруг когда-то лет через 1000 вы посмотрите мои ролики, и там уже будут все e-mail заняты, и там средняя длина e-mail будет равна 100 символам. Ну, не 100, там чуть меньше. И укажем то, что это у нас UniQ индекс. Следующее поле у нас будет логин. Оно также будет типа string. Ну, на логин, думаю, 50 символов вполне себе достаточно. Password. Также типа string. Password. Длина, ну, длина тоже пусть 50. First name. Last name. Также у нас роль будет еще. Пусть будет user роль.
И, наверное, да, нам надо еще проверить, будет активирован ли наш пользователь или нет. Is active. Булевое значение, естественно. Is active. И, кстати, нам нужно заверадить нашу переменную primary key. Типа primary key, естественно. ID. Вот так вот. Как говорится, вот так вот, вот так вот, вот так вот. Так, эту таблицу мы сделали. И теперь давайте, наверное, займемся еще таблицей для нашего... Чего? Для наших карточек. Вот. Создадим новый объект. Сразу же укажем объект. Это будет card table. Естественно, в нашей карточке также будет ID-шник. Куда без него? Извиняюсь, забыл table добавить. Типа integer. Все как и до этого. Integer, card, ID. И автоинкремент, естественно. Дальше у нас будет owner. Это владелец нашей карточки. Типа integer. Ну, владелец нашей карточки у нас будет... владельца нашей карточки мы будем определять по ID-шнику юзера. Я извиняюсь, я иногда мажу по клавиатуре, потому что у меня микрофон прямо перед лицом стоит и закрывает большую часть клавиатуры. И в преимущественном большинстве случаев я даже не смотрю на нее. Поэтому иногда могу мазать, как говорится. Card-owner. И мы укажем еще references. На user table ID-шник. Также укажем обычные поля, которые нам нужны для создания карточки. Это card title, card subtitle, либо description, без разницы, и дату создания карточки. Давайте card title, column, string, varchar, как всегда, card title. Ну и длину, я думаю, 50 за глаза. Card description. Также columns, типа string, varchar, card description. Ну и так как это description, наверное, давайте выделим побольше места. Ну, пусть будет 2000 символов. Вдруг там будет какое-то супер большое описание. Ну и дальше последнее, что нам потребуется, это card date. Это дата создания карточки. Column. Также это будет у нас дата храниться типом... Ну, как строку будем, наверное, хранить. Не будем заморачиваться с датами. Card create date. 50 символов за глаза. И также надо заоверайдить primary key. Primary key ID. Это мы все дело скопируем и вставляем сюда. Собственно говоря, таблицы наши мы создали. Давайте, наверное, немножко почистим все это дело, которое нам тут не нужно сейчас. То бишь, вернемся в нашу базу данных. Точнее, в application наш класс. И пройдемся. Мы все, в принципе, это закомментировали, поэтому, скорее всего, нам это и не нужно. Давайте запустим наше приложение. Сейчас, насколько вы знаете, у нас ничего не создано, пустой аккаунт. Мы видим, что у нас создалась таблица под названием user. Туда все это дело вставилось. И создалась таблица еще под названием card. В логах это отчетливо видно.
Ну и, собственно говоря, теперь мы можем работать с этой базой данных. Если мы захотим, можем сейчас написать какую-то тестовую функцию для вставки каких-нибудь объектов в эту базу данных, например, создать тестового пользователя, либо создать тестовую карточку. Но, честно говоря, я не особо вижу в этом смысла, потому что в следующих уроках мы будем заниматься именно этим же самым. Ну и забыл добавить самое главное. Давайте это все дело запушим. Нажимаем Command-K. У нас сразу выделяются все файлы, в которых были какие-либо изменения, и пишем listen 1. Commit and push. Еще раз commit and push. И push. По-хорошему, конечно, можно было просмотреть все изменения, но, собственно говоря, изменений-то почти никаких сейчас и нет. Поэтому мы их просматривать и не будем. А в следующих роликах обязательно. А на сегодня все, собственно говоря. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, подписывайтесь на мой основной канал, на мои соцсети. Это будет мотивировать меня дальше снимать новые ролики, обучающие ролики конкретно. Потому что обычные ролики я в любом случае буду снимать на свой основной канал. Судьба этого канала, где пишу код, зависит целиком полностью от вас. Как я уже говорил, если у вас есть какие-либо вопросы, то добро пожаловать в комментарии. Если в комментариях вам долго отвечают, то можете написать в мой телеграм-канал. QR-код был в самом начале, ссылки в описании, естественно, добавлены. И все есть в описании. Ну а на сегодня все. До скорых встреч. Увидимся.